Айн-Сефра– это районный центр в Алжире, в предгорьях Атласских гор, на самом севере пустыни. В XVI веке Абу-Дехил, отец пальм, купил кусок земли у местных племен за 1000 овец и возвел там крепость. Когда французы захватили Алжир, они поставили на этом месте военный форт, чтобы контролировать ворота в Сахару. Это Африка, там жарко и сухо. Летом дневная температура может превышать плюс 40. В год набирается не больше 30 дней с осадками. В Новосибирске их для сравнения 220. И иногда эти редкие осадки приводят Айн-Сефру к катастрофе. Когда в Атласских горах выпадают сильные дожди, вся эта вода собирается в сухих протоках, в вади, и устремляется в долины. Почва в регионе твердая и компактная, она очень медленно впитывает влагу. А при отсутствии растительности, которая могла бы замедлить или поглотить воду, скорость и объем потока не контролируются ничем. 21 октября 1904 года сильные дожди в горах привели к внезапному приливу воды в вади, которые сходятся возле Айн-Сефры. Бурая вода, смешанная с глиной, хлынула на город. Наводнение было настолько внезапным, что у жителей практически не было времени на эвакуацию. Около 40 домов были полностью разрушены, 35 человек расстались с жизнью. Дома там строили из смеси глины и соломы, сформированной в кирпичи, высушенные просто на солнце. Это прекрасный строительный материал в условиях пустыни. В таких глинобитных домах сохраняется прохлада в самый палящий зной. Но они совершенно не в состоянии выдержать никакой напор воды. Когда жители вернулись в город и начали разгребать завалы, из-под одного из них было извлечено тело молодой женщины, европейки, одетой в арабское платье, сильно истощенной, со страшной незажившей раной на левом плече. Это была Изабелла Эберхард. Википедия считает Изабеллу Эберхард швейцарской писательницей, Россия упорно считает ее своей. Сама же Изабелла считала, что она принадлежит пустыне. Она родилась в Женеве в 1877 году у беглой жены старого генерала и священника Растриги, потерявшего веру и ставшего анархистом. Ее отец, Александр Трофимовский, был учителем в семье ее матери, Натальи де Морде. Его идеализм и непримиримый характер очаровали молодую хозяйку, и она ушла к нему от мужа, забрав детей. Трофимовский, в свою очередь, бросил семью, и пара пустилась странствовать. Они покинули Россию, перебрались сначала в Турцию, затем в Италию и, наконец, поселились в Женеве. Через год Наталья родила Августа, а ее брошенный муж приехал в Швейцарию и сделал решительную попытку вернуть жену и восстановить отношения. Он даже принял ее сына как своего и позволил ему носить свою фамилию. Неизвестно, чем бы это кончилось, но генерал де Морде умер несколько месяцев спустя, оставив по завещанию беглой жене регулярный доход с поместья. Вот на эти деньги они и жили. Жизнь была хоть и оседлая, но все равно какая-то цыганская. Трофимовский и его Наталья больше беспокоились об идеалах, чем о быте. И дети для них отнюдь не были центром жизни. Они были маленькими членами анархистской коммуны, а не семьи. Когда у них родилась дочь, которую назвали Изабель Вильгельмин Мари, ее зарегистрировали под девичьей фамилией матери – Эберхард. Не то чтобы Трофимовский отказывался от отцовства, он, скорее всего, просто отрицал эти буржуазные предрассудки. В результате теперь ходят довольно упрямые слухи, что настоящим отцом Изабель был поэт Артюр Рембо. Они действительно чем-то похожи с лица, но это маловероятно. Вместе с другими детьми в семье Изабелла получила отличное домашнее образование.
Она свободно говорила по-французски, по-русски, по-немецки и по-итальянски, знала латынь, греческий и классический арабский язык. Она также изучала философию, химию, историю, географию, но больше всего она была увлечена литературой. Она запоем читала современных авторов, от Бодлера до Толстого, и мечтала стать писателем. Родители-нонконформисты не только позволяли ей с детских лет носить мужскую одежду, они ее поощряли. Трофимовский сделал все возможное, чтобы его дети ничем не походили на простых обывателей. По всей видимости, он решительно препятствовал им, когда они подросли, идти в нормальные учебные заведения или начать банальную трудовую карьеру, или заводить семью. У них был большой сад, и он организовал этакий семейный фаланстер, где все работали сообща, стремясь к самодостаточности. В 1888 году старшая из детей, Натали, вопреки воле отца, вышла замуж и ушла из дома. Все контакты с ней были отрезаны. В результате на 11-летнюю Изабеллу были взвалены практически все обязанности по домашнему хозяйству, и она с ними очень плохо справлялась. Они питались кое-как и жили в порядочной грязи. Я не знаю, почему их мать не участвовала в хозяйстве, возможно, ей препятствовала хроническая болезнь сердца, а возможно, она просто была иначе воспитана. При неясных обстоятельствах, долги и связи с русскими революционными группами, возможно, старший брат Изабеллы Агюстен бежал из Женевы в 1894 году. Вскоре он присоединится к французскому иностранному легиону, и он был направлен в Алжир. Изабель, которая поначалу была в ярости из-за бегства брата, буквально заболевает идеей Африки и просит Агюстена писать ей подробно обо всем, что он там видит. В 1895 году 18-летняя Изабель Эберхард опубликовала свои первые рассказы в журнале «Le Nouvel Revue Moderne» под псевдонимом Николя Подолинский. Это были типичные мрачные, шокирующие декадентские упражнения. К примеру, «Инферналия» повествует о физическом влечении студента-медика к мертвой женщине. Но одновременно она напишет «Видение Магриба», рассказ о религиозной жизни Северной Африки. Для человека, который об Африке знает пока что исключительно из писем, ее понимание тамошней жизни и проблем было исключительным. С ней встретился Луи Давид, алжирско-французский фотограф, путешествовавший по Швейцарии и заинтригованный ее сочинениями. Узнав о ее желании переехать в Алжир, он предложил ей помощь, и он сделал канонический снимок Эберхард в матросской форме, который украшает заставку этого видео. В мае 1997 года Изабель Эберхард берет с собой мать, и они переезжают в Бон. Сейчас этот город называется Аннаба. Это порт на побережье Алжира. Они поселяются с Давидом и его женой, но очень быстро выясняется, что для французов стремление Изабель общаться с арабами и погрузиться в их культуру совершенно неприемлемо. Европейцы жили в Алжире изолированно и высокомерно относились к местным. И вскоре Изабелла и Наталья сняли для себя отдельный домик в арабском стиле вдали от европейского квартала. Изабелла, понимая, что она не может выходить на улицу ни одна, ни без хиджаба, уверенно переодевается в бурнус и тюрбан, и отныне она почти постоянно носит мужскую одежду. За несколько месяцев общения с местными она начала свободно говорить на арабском, который до этого знала только по учебникам. Она и ее мать приняли ислам. Скорее всего, они сделали это в основном по практическим соображениям. Они вообще были нерелигиозны совершенно, в смысле принадлежности к традиционной церкви. Известно, что Изабель всю жизнь пила больше, чем легионер, по выражению ее друга, употребляла гашиш и имела множество любовников. Все это немыслимо для хорошей мусульманки. Но одновременно она, по словам ее отца, была фаталисткой и прирожденным мистиком. И она легко и охотно приняла исламскую концепцию, согласно которой
Все предопределено, и на все воля Бога. Она не верила ни во что, и это волшебным образом прекрасно соответствовало предельному преданию себя в руки высшей силы. Она взяла мужское имя Махмуд Саади, она вела себя как араб, одевалась как мужчина, и на вопросы, почему она так делает, она неизменно отвечала: «Я не могу иначе». Очень быстро ее поведение сделало ее изгоем среди французских поселенцев. Не понимая, почему молодая образованная женщина предпочла компанию нищих арабов нормальным европейцам, те в конце концов пришли к выводу, что Эберхард должно быть британская шпионка и агент-подрывник, засланный англичанами, чтобы разжечь среди арабов недовольство французским правлением. Арабы же без сопротивления приняли ее и ничем не давали понять, что видят ее маскарад насквозь. Биографы до сих пор ломают копья, пытаясь объяснить, почему мусульмане спокойно позволили ей рядиться мужчиной и вести весьма свободный образ жизни. Но это факт. Она не встречала никакой агрессии и завела много друзей. Ее мать умерла в ноябре 1897 года. Изабелла была убита горем. Трофимовский, вызванный, когда здоровье Натальи ухудшилось, не успел застать ее в живых. Когда дочь в отчаянии сказала ему, что хочет умереть и воссоединиться со своей матерью, он в ответ спокойно протянул ей свой револьвер. Он вернулся в Женеву, а Изабель осталась одна в пустыне. Она пишет рассказы о местной жизни, но это не дает ей постоянного заработка. Деньги, которые ей оставила мать, быстро кончаются. Все чаще она остается среди кочевых племен, в их палатках и становищах. Я люблю замечать характерные черты каждого из многочисленных народов пустыни, в особенности же тех, которые сохранили чистоту своей крови и обычаев. Вот, например, странные даже для этих мест женщины племени Мения, остановившиеся на несколько дней у подножия Барги. Они выше, худее и здоровее местных, а их изящество состоит, если можно так выразиться, в искусстве носить рубище. Прикрывая свою наготу жалкими лохмотьями, женщины-кочевников-грабителей поражают своей горделивой осанкой и благородством поступи. Их отрепья составляют как бы одно целое с точно отлитым из бронзы телом. Они обладают строгою красотою, просвечивающую сквозь все дыры их туник землянистого цвета. Бедность не составляет для них никакого несчастья. Они верят, что вся возможная на земле роскошь заключается в красивой лошади и хорошо насеченной рукоятке кинжала. В 1899 году брат Агюстен находит ее и забирает с собой в Женеву, где Трофимовский медленно умирает от рака горла. Изабель остается ухаживать за отцом, и они сблизятся в последние месяцы его жизни. Трофимовский умер, похоже, что от передозировки хлорала, популярного в те годы снотворного. Неизвестно, был ли это несчастный случай или эвтаназия, совершенная Изабеллой. Она заложила дом родителей и вернулась в Африку на первом попавшемся корабле. Она начнет бродячую жизнь, не привязанная ни к кому. Где-то в это время она вступила в контакт с Кадирией, одним из древнейших суфийских орденов, чьи члены объединяются под знаком розы в бесконечном повторении священных имен Бога. Суфии, исламские мистики, стремились к непосредственному контакту с Аллахом, к эстетическому слиянию с Высшим, приносящему бесконечный блаженный покой, когда суфий ясно видит руку Бога во всем, что его окружает, и полностью отказывается от своей личности. Изабель так впечатлила своими знаниями и своим неформальным пониманием главу ордена, что он принял ее в свою завию без обычного формального экзамена. Что объясняет, по крайней мере для меня, как Эберхард удавалось безо всякого сопротивления вписаться в арабское общество под видом мужчины. У меня есть серьезное подозрение, что арабы видели в ней что-то на вроде
Эти люди настолько сливались с Богом, что могли позволить себе всевозможные эксцентричности и даже непотребства. Бродяжничество, аскетизм и неподчинение социальным нормам были признаками Меджнуна. И не исключено, что Изабелла вполне подходила под это определение. Вот что она писала сама. «В самой себе я чувствую большую перемену. Мало-помалу и мои сомнения, и моя печаль, и мои желания становятся менее ясными, ум расплывается в неопределенности, а воля не выходит из дремотного состояния. Опасная и приятная оцепенелость, незаметно, но безошибочно ведущая к вратам того рая, где на развалинах человеческих страстей восседает великое ничто. Как мне считать все эти дни, все эти недели, в течение которых ничего не случалось, ничего не делалось, не было ни усилий, ни страданий, и только иногда чуть-чуть шевелилась мысль. Следует ли их вычеркнуть из моего существования и оплакивать образованную ими пустоту, или же наоборот, когда настанет пробуждение, жалеть их как лучшее во всей жизни, и я не знаю ничего больше. Однако ее одиночество должно было кончиться. Где-то в это время Изабелла встретила Слимана Эни, унтер-офицера Спахи или Сипахов, смотря на каком языке вы пытаетесь произнести это слово. Это были французские африканские части, набранные из местных, как сипаи в Индии. Они полюбили друг друга и стали жить вместе открыто. Это окончательно оттолкнуло от Изабеллы французов, которые и без того были возмущены ее образом жизни и были уверены, что она британская шпионка. В конце января 1901 года начальство перевело Энни в другой город, возможно, чтобы прервать его связь с Эберхард, поскольку у нее не было средств, чтобы сопровождать его на новое место службы. Она отправилась на встречу Кадирии, где надеялась попросить финансовой помощи. Когда она находилась там, во двор ворвался человек с саблей и начал крошить всех, кто был вокруг. Он замахнулся над головой Изабеллы, и только проволочная белевая веревка, встретившаяся на пути клинка, спасла ей жизнь. Сабля скользнула по ее голове по касательной и ударила по левой руке, практически ее оторвав. Нападавший был в конце концов скручен и арестован. Когда его спросили, почему он пытался убить Эберхард, он только повторял: «Бог этого пожелал, Бог все еще этого желает». Эберхард была уверена, что это покушение было делом рук французской администрации. Другие приписывают это нападение главе одного из племен, который был ее любовником и захотел от нее избавиться. В любом случае, нападавшего приговорили к пожизненной каторге, а Эберхард доставили в военный госпиталь. После выздоровления она приедет к Энни на средства членов Кадирии, которые сочли ее выживание чудом. Поверив, что Бог сохранил ей жизнь ради великой цели, Эберхард почувствовала сильнейшее вдохновение. Запись в ее дневнике гласит: «Раньше мне приходилось месяцами ждать подходящего настроения, чтобы что-то написать. Теперь я могу писать практически когда захочу». Она работает над романом «Скиталец», пишет о жизни в пустыне. Она пишет по-французски. И публиковать ее проарабские и антиимпериалистические по духу произведения во Франции не желает никто. Она провела с Энни 2 месяца, когда французские власти приказали ей без объяснения причин покинуть Алжир. Она ведь не была французской гражданкой, она была швейцаркой. Энни попросила своего военного начальства разрешения жениться на Изабель, что позволило бы ей остаться в стране. Но его просьба была отклонена. В начале мая 1901 года она отправилась во Францию, к брату Агустену, в Марсель. Там Изабель работает вместе с ним докером, по-прежнему под видом мужчины. Я не знаю, как можно работать в доках вскоре после того, как тебе чуть не отрубили руку. Но семья Агустена жила в ужасающей бедности, и у них просто не было выбора. Здоровье Изабель ухудшалось, она страдает от перемежающейся лихорадки и погружается в тяжелую депрессию. Ее моральный дух несколько поднялся, когда в конце августа Энни был переведен в полк недалеко от Марселя.
Там ему уже не требовалось разрешения военного начальства, чтобы жениться, и они с Изабель расписались в октябре 1901 года. В феврале 1902 Эни демобилизовался, и пара вернулась в Алжир. Но семейная жизнь довольно скоро разочаровала Изабеллу. У ее мужа было мало амбиций. Он только хотел найти стабильную работу, которая позволяла бы ему содержать семью. А ей, наконец-то, удается напечатать несколько рассказов в местной прессе. В марте 1902 года она становится постоянным автором газеты «Аль-Ахбар». Ей дали постоянную колонку, где она писала о жизни и обычаях бедуинских племен. И она снова начинает мотаться по пустыне, присылая в газету заметки. Но репортер она была скверной. Статьи писала только тогда, когда ей хотелось, и ее работа оплачивалась плохо. Будучи человеком не от мира сего, Изабелла совершенно не умела обращаться с деньгами, немедленно тратя все, что получала, на табак, книги и подарки друзьям. Она периодически закладывала свое скудное имущество, когда не оставалось денег на еду. Такое поведение сделало ее еще большим изгоем среди других европейцев. Ее здоровье сильно ухудшилось. В свои 27 лет она уже растеряла все зубы. У нее постоянно болела раненая рука. Она заразилась малярией и весьма вероятно также болела сифилисом. Ее время истекало, но боль и смерть ее не беспокоили. Она достигла свободы, к которой стремилась всю жизнь. Только к вечеру подняла я снова мои тяжелые веки и устремила жадный взгляд на заходившее солнце. И вот внезапно бесконечные печали и детские сожаления нахлынули на меня и наполнили мне всю душу. Я одна в этой никому неведомой трущобе Марокко, и одна во всем мире, куда бы ни занесла меня судьба. У меня нет родины, ни дома, ни семьи, а может быть, нет больше и друзей. Всюду я или чужой человек, или самозванец, навлекающий на себя подозрения и клевету. Успокоившись с первыми слезами, я почувствовала презрение к моей слабости и улыбнулась моему несчастью. Если я одна, то не сама ли я хотела этого в часы полного самообладания, когда моя душа поднималась выше того, что говорят одинаково немощные сердце и плоть? Жить одинокой значит быть свободной, а свобода – это единственное счастье, необходимое для моей натуры. Затем, не мои ли это были слова? Слава тем, которые идут в жизни одиноко. Только герои и святые, как бы ни были они несчастливы, являются цельными существами. Все остальные имеют лишь половину души. Я сама стремилась к моему одиночеству и была вознаграждена за это без меры. Бедная, я владела божественными богатствами, когда с террасы дома в пустыне упивалась зрелищем заходящего солнца. Я взглянула мысленно на блестящие салоны и театральные ложи и почувствовала глубокую жалость к поющим, прыгающим и охорашивающимся в этих оклеенных сусальным золотом клетках. Высохшими от болезни руками измяла я убогую ткань их хорошо известных мне мечтаний. Я измерила глазами место их будущей могилы и моей, и необъятная пустыня вдохнула в мою душу свой глубокий покой и тихую сладкую грусть. Добравшись до Айн-Сефры, Изабель немного подлечилась там в военном госпитале. Покинув больницу вопреки совету врача, она написала мужу, с которым не виделась уже несколько месяцев, приехать к ней. Они арендовали небольшой глинобитный дом на берегу Сухой Вади. На следующий день на город обрушилось наводнение. До сих пор ведутся споры, почему Эни, не умевший плавать, выжил, а она погибла. Говорят, что она не хотела жить. Говорят, что это была предельная покорность судьбе. Вы, должно быть, привыкли, что на этом канале я рассказываю о героях, о людях, которые столкнулись с большими трудностями, но они выстояли, выдержали, создали что-то выдающееся, огромное, важное, прорыли канал, построили башню, победили болезни, сделали великие научные открытия. Это победители. Они заметно улучшают жизнь человечества, они создают шедевры. И да, у многих из них личная жизнь была трагичной и тяжелой, но они преодолели все это, они
создали что-то значительное. Чего не скажешь об Изабелле Эберхард. Она осталась второстепенным или даже третьестепенным писателем. Я читала ее сочинения. Они обладают некоторым обаянием, особенно ее записки о жизни в пустыне. Но это больше этнографические заметки, чем художественная литература. Ее единственный роман весьма трендовый и наивный, откровенно говоря. Ну, разумеется, она умерла очень молодой. Возможно, что если бы она прожила дольше, ее писательский талант мог бы развиться. Писатели, в отличие от математиков, долго зреют. С другой стороны, если бы она продолжала жить так, как она жила, то она бы все равно долго не протянула, даже если бы она не погибла в том наводнении. Но я вот что думаю. Есть люди, которые писатели, и есть люди, которые протагонисты их историй. И Эберхард была скорее героем, чем писателем. Ее жизнь представляла собой произведение искусства. Мы читаем о ней и думаем: вау, ну надо же, кошмар какой. Она прожила свой собственный приключенческий роман. Она принадлежит к тем, о ком пишут, о ком снимают фильмы. Это отдельный вид искусства. У него нет названия, но есть люди, которые достигли в этом искусстве выдающихся успехов. И Изабель Эберхард была одной из них. На сегодня у меня все. Спасибо вам за внимание. Не забывайте, что жизнь – это искусство. А также о том, что если вы смотрите это видео где угодно, кроме YouTube, Boosty и Patreon, это пиратская копия. Всего вам доброго, до новых встреч!